Багато чого в місті залежить від місцевого самоврядування. Ми запитали у керманців, а як вони оцінюють рівень місцевого самоврядування? Перше, дороги. Дороги нульові. Камні, ями. Во-вторих, вот. Во когда коли турки зробити нам крепість, говорили, давайте ми зробимо крепость, ми вам восстановим дороги, ми крепість отреставрируем". И, ну, то есть, с условием того, что то, что мы найдем в этой крепости, будет наше. Наши не согласились, а в итоге крепость валится, то есть, лиман под это вот, ну, то есть, никакого, никакого. ну, я считаю, равно нулю. Просто жалко, что город вот такой вот, грязь кругом и бардаки, никому не делать до этого. Нужно было убирать, конечно, почаще, а то бывает молодежь разбрасывает. Вот так. Вроде нормально, правда учебников не хватает. Не очень. Ну не знаю, в общем так. Я здесь, ну как, редко хожу по городу, но работа, конечно, ведется. Не, не могу сказать, что работы нет вообще. Немножко украшается город, преображается, становится лучше. Это плюс. А если, конечно, все на месте стоит, то оценку дать тяжело хотелось конечно чтобы больше работы велось для того чтобы и людей можно привлекать и вот желательно было бы детскую площадку чтобы сделали для деток и вот не только во дворах там например а вот общую для того чтобы детки ходили катались там что чем-то занимались молодежь вот у нас нечем заниматься практически в основном только бары рестораны открываются хотелось бы чтобы в этом направлении вот именно для детей что-то делалось. Ну, мне трудно сказать, как я оцениваю, но, во всяком случае, я вижу, что дороги каким-то образом делаются. Это уже радует, с моей точки зрения. Ну, а так, в общем-то, каких-то позитивов я не вижу. Ну, я бы не сказала, что где-то как-то вот так в глаза бросаются новшества, но мне кажется, что какие-то сдвиги все-таки происходят. Допустим, дороги на выезде из города вот чинятся, как-то в городе все-таки дороги чинятся, а это немаловажно. Вы знаете, я, наверное, никак не оцениваю, я даже не вникаю. Почему? Ну, потому что я ничего не смогу изменить, и, наверное, просто смысла нет. Ну, мне нравится, что в, вот в начале Парка Победы они поставили красиво, сделали ремонт красивый, все-таки тоже поставили всякие стенды, ступеньки. Ну, я не могу сказать изменения, я не хожу часто по городу. Нет. вообще ничего не вижу, чтобы изменилось. Ну что у нас изменилось? Абсолютно ничего, абсолютно. Ну где-то латают, латки стоят на дороге. Но это все время так было.